Так, вот делимся. Вот я кастрюлю поставил, она еще не закипела, берем мясо и сразу туда отправляем. Трошки перемешать, чтобы оно не упало одним шматком. Все, хай такое закипает. Так, вот делиться, на рассольник цибуля картофель Он зараз дочищал. вот тут колечко такая есть. Ну у меня там он еще. И... Так оно ну, вроде и выкидаты шкода. И уже краще выкинул, Чему-то все казные клопоты. Ну, знаете, домашняя морка, она... Ж не така просто, как в магазине. В магазине тебе а дома всякая. И цибуля всякая, и картофель всякая. В магазине иначе она так. так, ну что, рассолим. Пину сняли, кипит потихоньку. Я трошки добавлю что-то. Прикрутили дуже. Ага. картофель. Вот картофель порезанная. вот там мы замочили. Ну, ваши картофель кидаем. Аккуратненько. Не брызгал. Раз. И уже поехали. Так, где моя большая ложка. Помешала. Газ на всю. И хай закипает. Так. Ну что, и ждем, пока она закрепить, короче.